заехали на озеро Бирё. Такое огромное. Их два. Там дальше еще одно, оно поменьше. Чуть посоленей. А вообще оно минерализированное. Тут очень много минералов. Люди вон просыпаются потихоньку. Время 10 утра. Ветра нет. Хорошо. Грибочки такие стоят. Ну, тут много баз. Везде шлагбаум, все, платный заезд. 300-400 рублей с машины. Мы поставили перед шлагбаумом, тут 200 метров прогулялись. С собой все принесли. Сидим, купаемся. Вход камешками уложен от каждой беседки. Вода чистая-чистая, а маленькая, говорят, еще чище. С ребятишками здесь хорошо. Песочек и камень плоский такой. А дальше песок пошел. Ногам прям приятно. Чайки летают. Чистая вода. Красота. Пойдем. Второй заход. Солнышко выглянуло.